Как буддийский монах, я хочу тишины, чтоб с волной окунуться в раздумье, чтобы тихо река под ногами текла, а душа упиралась в распутье. Дайте мне тишину, ту, которую жду, от которой не сводит колени, и от мысли, что вспять не идет воевать, вдруг увижу корабль сомнений. Может, здесь в тишине я нашел, что искал, тот родник, от которого веет, и в своей батарее заряд поменял, без которой вся жизнь онемеет. Как хотел бы застрять между двух островов, где когда-то играла зорница, и спасительный бот в порту позабыть, чтобы жизнь неслась, как орлица. Все года, что со мной, без которых не жил, а играл непростую орлянку, этот путь тишины мне рассвет подарил, без которой вся жизнь как болванка. Не уйти от себя, но забыть суету. Минус плюс превратить на мгновение. И кому я спасибо сейчас говорю? Тишине, что со мной во спасение.